Во Владивостоке стартовал третий день работы Восточного экономического форума. Напомним, днями ранее делегация Якутии подписала на полях форума ряд важных соглашений о социально-экономическом, промышленном и инновационном развитии. Подробнее о том, что ожидается сегодня, нам готов рассказать наш корреспондент Петр Васильев. Он на прямой связи со студией. Петр, приветствую, передаю тебе слово. Надежда, приветствую. Действительно, работа, пожалуй, одного из самых важных форумов для развития всего Дальнего Востока и его региона, в том числе и для Якутии, продолжается. Третий день Восточного экономического форума. Сегодня в программе нашей делегации есть ряд важных соглашений и подписаний необходимых документов, и, конечно, встречи с представителями федеральных министерств и ведомств. В их числе подписание соглашения с компанией ПАО «Росбанк», подписание соглашения о взаимном сотрудничестве с губернатором Кемеровской области Сергеем Цивилевым, встреча с главой Руснедра Евгением Петровым, руководством госимущества, также подписание соглашения планируется с главой Ростуризма Зариной Дагузовой. Помимо этого, вечером якутскую делегацию ожидает рабочая встреча с министром Российской Федерации, с министром промышленности Российской Федерации Денисом Мантуровым. А буквально несколько минут назад завершилось подписание важного для нашей республики соглашения. Это соглашение о взаимодействии при развитии минерально-сырьевого центра в арктической зоне Якутии. Участие в ней приняли глава республики Айсен Николаев, министр по развитию Дальнего Востока и Арктики Алексей Чекунков, и по ВКС присоединился полпред президента в ДВФО Юрий Трутнев. О важности сегодняшнего подписанного соглашения нам рассказал министр по развитию Дальнего Востока и Арктики. Предлагаю послушать. Сегодняшнее соглашение очень важное. Это новый подход. Мы и делаем кластеры, где Росатом создает энергетический центр. Это атомные станции малой мощности. Это серьезная технологическая инновация. Потому что, конечно, гигаватт не нужен в отдаленном улусе, в тундре. А атомная станция мощностью 50-100 мегаватт в зависимости от компоновки, она может обеспечить запуск целого куста месторождений, и дальше уже развивается такой кластер, который позволяет вовлекать в оборот серьезные новые запасы месторождений полезных ископаемых, соответственно, тащит за собой экономику, социальное развитие и так далее. Я уверен, что данный проект будет реализован. Мы задействуем для его реализации механизм дальневосточной концессии. И результатом будет рост, как говорят профессионалы, добычи, рост налоговых поступлений и рост благосостояния жителей Республики Саха-Якутия и Российской Федерации. А сейчас мы находимся на одной из главных достопримечательностей Восточного экономического форума. Это улица Дальнего Востока, где все регионы представляют свои павильоны. Якутия, конечно же, не стала исключением. Прямо за моей спиной вы можете видеть главное здание. Оно украшено стеклянными панелями, которые символизируют наш главный символ, визитную карточку республики – Ленские столбы. Далее правее по экспозиции представлена площадка для продажи местных продуктов, то есть поддержка местного производителя. Там различные и мед, и сувениры, и другие продукты, которые производит республика. В центре экспозиции вы сейчас можете наблюдать сцену. Здесь проходит фестиваль Дальнего Востока, фестиваль Колмара по масс-рестлингу. Всего на него заявлено 15 стран-участниц, в том числе и Якутия, конечно же, представляет 2 спортсменов. Центральное место отведено здесь, ей посвящено спорту. И завершает экспозицию Якутии Ураса, тоже один из главных символов республики, украшенная символами столетия ЯССР. Надежда, а к этому часу у меня вся информация. Продолжим в дальнейших эфирах я и мои коллеги. Передаю тебе слово. Благодарю, Петр. Напомню, с нами на прямой связи из Владивостока был наш коллега Петр Васильев, а мы продолжаем.